Ну что, привет всем, кто забрел на мой канал. С вами, как всегда, Fingolt, и продолжаем проходить Vampyr. Вампур. Теневой кабинет. Продолжим. Что там? Вроде что-то еще из квестов. Хотя нет. Надо пройти сюжетку, я понял, чтобы дальше я мог проходить. Ну, сейчас посмотрим. Сейчас мы все это посмотрим. Лекарства. А, там лекарства делать. Надо будет людей полечить еще. Я прокачался. Прошла ночь, стало все не очень хорошо. Точно, точно, да. Начинаю припоминать. У меня двухстволочка появилась. Цветок я полил наконец-то. А, тут я всех полечил. Да в порт идти еще. Средства от анемии. Переутомления. У меня вроде были же. Ну ладно, привет, привет. Переутомление, простуда. Ну это простенькие все лекарства. Анемия, переутомление, простуда. Без звука. А, ты без звука, понял? Я помашу даже. Уж по 5 у меня вроде хватает. О, Захария, привет, привет. Ну, пусть уже так. Это ж... А, ты анемии еще. Парочку сделать, да? Давайте 3 будет пусть. Бронхита нету, мигрени вроде нету больше никого. Так. Ага. Алюминий. Где же мне его взять? А дубинка оказалась вроде получше. Прокачаем. И эта дубинка. Все прокачаем. Так это мне надо, получается, идти в доки сейчас ходить. Полечить-то мы ж не хотим, чтобы после прокачки стало плохо. Сразу сделать все дела. И пойти по основному квесту. Тут все есть. А тут квесты, да, найти. Тут тоже что-то не получилось. Да, это после сюжета, наверное, сделаю, после следующей сюжетной миссии. Сходим сейчас в доки. Понимаю, я могу так пройти. Ну ладно, я сделаю кружок. Старые привычки уже так ходить. Заодно у меня уровень поднялся, там навыков пару прокачал же, насколько помню. Я тебя, можно сказать, спас вообще-то. Ну ладно, твоих друзей убил. Ой. Я думал, что у меня дробовик в руках был. А, Джоксин, привет, привет. Токсин, точнее, да? Так, ну это вообще не туда. Мне дальше туда. Живучий. А ты нет. Какие вы злые, вы посмотрите на себя. Watch out!
Бедолага, ты один остался, а? Говорится, не задача. Ну, мы полутаемся, пофармим, так сказать. Насколько это здесь возможно. Мне кажется, они вообще этого не ждали. Всего. Я себя прям увереннее стал чувствовать, прокачавшись, и оружие прокачав. Вот запчастей бы хотелось побольше и получше. Тут будут опять... Я уже запомнил, где кто стоит даже, а? Но это даже начинает доводить скуку. Неплохо я уже укусом наношу урон. Ну, конечно, он намного слабее меня по уровням, но все же. Все же я это делаю. Состояние стабильно, но я хочу, чтобы все-таки ну, хотя бы так и держалось, как минимум. Good evening. Hello. Can I offer you? Kevin. Perhaps I would. Thank you. Ну да, я тут все, что As мог, long as you- узнал. Только мне алюминий вроде и нужен, нет? Хотя денег надо, теперь я скажу вам. Поприличней. Так, тут всех все хорошо, да? У кого там проблема? У бабушки, у паренька. Ага, гулять надо, короче, я понял. Тут там своими делами занят. Вот он, пацан. Тут же бабушка рядом. Good evening. Evening, Mr. Rick. You seem happier. I live with Mrs. Fishburne now, in her house. I've a О, bed он and теперь с ней everything. живет, прикольно. Это я, получается, то, что сынкаю. So how is your new life going? Good. I have a roof over my head and warm meals. Mrs. Fishburne is the best. But she's so sad. I hear her crying at night. Even if she did take you in, Mrs. Fishburne lost her son, who she loved very much. I know, but it makes me feel funny. I should feel bad for being here after Seymour died, not happy. Try to help her as much as she helps you, Rufus. Help each other through the grief. Mrs. Fishburne has been like a mother to me, and it's my turn to help her the best I can. Tell me your feelings about Seymour's death, Rufus. I am sad for Mrs. Fishburne, not for her dead son. I was afraid of him and his threats. I don't think a lot of people will miss him. Ну да, его тут не любили. Do you need help? A real doctor caring... A real... I don't know what... So long. Good evening, Mrs. Fishburne. May I come in, please? Of course. Please don't stay too long, sir. I'm so sorry about your loss, Mrs. Fishburne. Thank you, Dr. Reed. Could you check Rufus's health for me, please? I've been taking care of this young nipper since my poor Seymour died. Very well. But why so nervous? Even if he lives with me now, Rufus still spends too much time outside. He grew up in the streets, you see, and he's kept his old habits.
I'd like to know more about your son's death, Stella. I was so afraid to see Seymour arrested and executed that I never thought about him being murdered. As sad as his fate may have been, at least you'll avoid the shame of a trial. Justice or vengeance? Street justice is not right. In the end, Seymour avoided being judged for what he did. Does that not disturb you, Stella? For months, my greatest fear was to see my son being arrested and hanged. Now that he's dead, no one will ever know. Do you believe your son could have avoided being caught forever? I have no idea. Sometimes I felt like he was becoming more and more careless. Perhaps he wanted to be caught. Хартвайден, привет. Сколько угробил? Ну... Один? So, you live here with Ну и то я его Rufus держу. now. And how is everything? Yeah. We both had our share of tragedy, but I suppose it's a relief not to be alone in life. Did Rufus talk to you about his past? I knew the boy had a hard time in the streets, but I had no idea how miserable he really was. And I suspect he won't tell me all that he remembers. Mrs. Fish... I am Полечим. I think... Goodbye. У меня получается по факту, ну из-за того, что все нормально, ну стабильно хотя бы. Тут вообще хорошо. Тут вот, да. Дороти Крейн. Вообще-то я хочу еще съесть вот Тобиаса вот Такера. Тут я съел кого хотел, кого считал плохим. Тут я тоже все думаю. Тут, по идее, если ты, так понял, кого-то из них съедаешь, они вылечат этого чувака, а кто-то не вылечит. Вот так. Ну, я не знаю, некоторых прям вот этого, вот это убийца же, как его не съесть. Тут тоже мне вот не понравился засранец. Этот тоже людей сжигает. Тут пока все достойны, по мне, так пока что жизни. Вот, как-то так. Что я более-менее стараюсь быть порядочным вампиром. Я с помощью своих клыков творю правосудие. Стоп, не туда, там же еще, да? Торговка вот еще есть. Что там торговка? Что-то уже забыл. Игра вообще прикольная. Мне нравится. Ой, смотрите, кто проснулся. Да, некоторые пути, конечно, я забываю, как надо правильно ходить. Так, я не понял, игра. Игра! Что она зависла? Вот это да. Не, серьезно, с чего это вдруг? Не отвечает. Блин, а вообще не нравятся мне такие моменты. Где же я сохранился?
Да один раз вроде у меня выкинуло из нее все. 10-й стрим, а? Вот что-то всегда пойдет, да не так. Чтоб сохранение не побилось. Вот это я буду радоваться, конечно. Так, я понял, где меня решили кинуть. А, ну это я вспомнил, где живет. Как раз этот торговец есть. Арчер. Найду, всех найду. Пойду более правильно и быстро. Зря, что ли, открывал двери и искал всех. Вроде была дверь тоже. Грабило, что я так их быстро убивать стал, что ли? Что я стал меньше страдать? Ну извините. О, этот вернулся. Он теперь же что-то расскажет, наверное, да? Good evening, sir. I'm glad to see you safe. I am not safe. I should never have come back here. My life is in danger. I know it. You're much safer here than in that contaminated area. Bullets kill people quicker than diseases and epidemics, Dr. Reed. Какой нежный, а ты смотри на него. What can you tell me about this district? The East End Docks only knows one rule. Dog eat dog, and blood calls for blood. The gang will have their revenge on me one way or another. What can you tell me about the locals? Most people would say that Sean Hampton and Tom Watts are good men who try to sort things out. But for me, the real boss around there was my best friend, Jack Gillingham. Jack Gillingham, you say? Everyone round there knew Jack. He was a rock. A mountain even. He feared nothing. Your friend Jack has something to do with you fleeing to the contaminated area where I found you. I want to know more. Jack is dead. That's all you need to know. Dead because of me. So much violence. So much sorrow. All of that because I refuse to be insulted again. No man can predict the exact outcome of his actions. It's the curse we have to live with. We can only gamble and do what we think is best. Perhaps you're right. The district was doomed before I was born. But I cannot stop myself thinking that Jack died for me. Why do you say that? After I killed that gang member, the Wet Boot Boy suspected Jack. And being loyal and all, he did not refute the accusation. The death of your friend has affected you deeply, hasn't it? Jack Gillingham was the real deal. He believed we could change the world if we were united and focused enough. And he brought out the best in each of us. You're right. He died to save you. That alone gives me an idea of the kind of man he was. He was the bravest. And no one dares to say openly that he got killed by those bastards. Your friend's plan was audacious, if not reckless. No one stands up by themselves to a gang like the Wet Boot Boys. How dare you say that? You never met him. You are not going to spend the rest of your life hiding, Rodney. What are you planning to do? Honestly, I have no idea. How am I supposed to live while so many have suffered because of me? Only you can answer that question. But one thing is certain. Since you owe Jack your life, I think it's fair to live it in a way that would make him proud.
That's the kind of thing Jack could have said, Dr. Reed. Thank you for that. I believe you're a good guy too. Goodbye, Тебя полечить надо. Good evening, young man. There's no need. Show me what... Не будем пока торговать. Good evening. There's no. Пока я так Young man, I don't. there's no справимся. shade. Thank you. Goodbye. Ты мне что-нибудь скажешь? Yes, Doctor? Не. Farewell. Glad to see you again. Угу. Пока не колется дальше, да? Ну Do you ладно. need... I can keep go- Of course you can, miss. Thank you. Goodbye. Поехали найти тени. Утомление. Жалко, что их на карте никак не пометить. Обратно, что ли, идти? А, вот он. Наш охотник на вампиров. Can't protect the whole city. It's hard enough to cover the docks by myself. Good evening, miss. Dr. Reed! Do you need... Treating a... Thank you. Goodbye. И остался еще один там человек. Кстати, тоже это прокачка же, что я их лечу. Опыт дают-то. Теперь прямо. Да, там был мужик, которого я спасал. Где-то здесь он. Вот он. Ну, как я вспоминаю. Good evening. Good evening. Ага. Уведомление у меня закончилось. Good... Вовремя, блин. Тут рядом. Good evening. Good evening. Do you need... None for... Nobody... Well... Goodbye. Так, все, теперь можно быть спокойнее в этом районе. Что никто пока не умрет. Тут тоже всех. Тут попозже зайдем. Тут двоих-то. Хотя это самый у меня район, которому хуже всего приходится. По факту. Ну а теперь надо пробовать по короткому пути. Волкот. Теперь и они тут встречаются.
бывает. Что сказать. О, тут теперь вампиры. Зря ты. Я покушаю. А, там эти сражаются. Ну, пусть сражаются. Чё им мешать, а правда? Им и так хорошо. Я думаю. Вот этот орёт. Орался. Сколько тут всего спрятали? Прям неплохо. Сейчас что-нибудь прокачать даже из оружия, по идее, могу. И лучше это сделать, то мало ли, что мне там по сюжету предстоит. Там же босс, по-любому, кто-нибудь еще вылезти захочет. А тут больных не было, разве? А, тут все хорошо. Ты можешь, правда, прокачать оружие все-таки перед этим. Кстати, поговорить. Смотри, что там письмо нашел, может что-то это даст. Hello again. Jonathan, back already. Good. Goodbye, Mother. Goodbye. Конечно, подсказка еще необходима. Aubrey, I'm not sure visiting Italy. Самолетная комната. Ну, пластины на дороге так не валяются. Ладно. Дубинку прокачать чуть-чуть не хватает. А булаву? А булаву могу. Будет 264. Будет мощнее. Куча всего всякого. Там чат нет, не умер. Похоже. Ну, я пора приложить. Кольцо. Тоже хорошо. Сейчас, мне кажется, будет интересно, когда начнется.
Yes? У него и так. Я могу подарить ему часы отца. Ну, давайте. Avery, I finally deciphered my father's puzzle. Among other things, I found his watch. I'd really like you to have it. I can't accept this gift, sir. Yes, you can, Avery. You deserve it. I thank you, sir. I'll keep it until the day I die. Goodbye. Of course. Серебряная вилка. Прикольно. Шиллинги. Miss Reed worries me, Mr. Jonathan. She sometimes sneaks out alone and can't find her way home. Ну да, тут прям это, по ресурсам я скажу, тут прям очень хорошо. Но они не бедные, если ну, банкиры так к тому же. И известного хирурга, сын которым стал. Ну что, займемся уже чем-то интересным. Ничего нету, не спрятано. Я тут хотел, ну да ладно. Погнали. Аскалон. Do you know where you are standing right now? In front of the Ascalon Club, I presume. The Ascalon Club only summons or ostracizes. What is your business tonight? I received an invitation. I'm Dr. Jonathan Reed. Welcome to the Ascalon Club, then, Dr. Reed. Please proceed. Lord Redgrave is waiting on you upstairs. Прибрались бы хотя бы, а? Ты кто такой? There has been quite a battle here. I'm sure the Ascalon Club has the money to replace the furniture. Ну да, тут у них весело было. У нас история цели клуба Аскалон. Клуб Аскалон ассоциация джентльменов, которые стремятся втайне охранять интересы корон. Я основал этот клуб в 1837 году, чтобы отдать дань уважения своему создателю Уильяму Маршаллу, первому графу Пембрусскому и истинному защитнику Англии. Все члены клуба должны быть из хороших семей и обладать безупречными моральными качествами. Поскольку членам клуба могли стать смертные, которых тщательно изучают и оценивают, прежде чем предложить им бессмертие, то целью клуба является поддержание респектабельных традиций и норм поведения добропорядочного вампирского общества, а также сохранение и усиление гегемонии Англии в мире. Мы истинная элита британского общества, мы Аскалон. Копье святого Георгия, который этот защитник Англии убил дракона. Мы сами копьеносцы, поэтому клянемся защищать интересы империи. Закон Аскалона, лорд Редгрейв, основатель клуба. Вот так вот. Да. Спехи всякие. It's locked. Кто бы сомневался, что будет закрыто. Ну, они не против, все равно, что я тут пошарюсь. Вот это я забрала. Меч.
Карты. Опа. Ключ от подвала клуба Аскалон у меня есть. Я могу сходить в подвал. Это интересно. Что ж у них там в подвале? Надо будет зайти. Подвал. Аскалон. У вас тут прям целая шайка-лейка, а? Опа. Хороший кинжал. Он для крови поглощать, я понял. Если скальпель понравился. Мне нравится их оглушать, врагов все-таки. It's locked, all right. Ребята, как мне к вам попасть? Нормально встретить не хотите? Через шторки. Good evening. We repel the intruders for now. My good friends, if I may have your attention. Behold our visitor, the good Dr. Reed. Newborn of blood so pure and strong that even my friend Fergal Bansher was no match for him. Here, here, here. Come forward, young Ekon, for we have so much to discuss. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. I am Lord Redgrave, Earl of Bristol and chairman of this exclusive association. Lord Redgrave. At last we meet. I've been eager to make your acquaintance. I've heard some astounding things about you. Please accept my condolences for your loss, Dr. Reed. Thank you, my lord. Lady Ashbury expressed your wish to meet me. Yes. The lady has always been a useful acquaintance, though not always reliable. Is she a good friend of yours? Хантер, привет, привет. Да, вот, вампира все гоняю. Спасибо за лайк. She's a close friend, and I'm honored that she feels the same about me. The centuries have taught me never to trust a woman completely, especially if she is a mortal. Too prone to emotions, if you ask me. Too fickle when it comes to important decisions. My lord, do not expect me to speak ill of Lady Ashbury. Of course not, and I praise your loyalty. Would you offer the same fidelity to the Empire? What do you mean? I speak of the Skull Plague that threatens London and the country. You have been on the front line in the East End, but the time has come to open up a second front here. The epidemic has escaped the quarantine. You have new cases of the outbreak. We don't know for certain, but we cannot allow the disease to threaten the prominent heads of Great Britain. Why do you suddenly need me? The Ascalon Club only recruits the best, and you definitely fit the bill. Your scientific and medical reputation alone would qualify you as a candidate. You want me to find possible sources of the outbreak in the West End. Is that it? Ah, straight to the point, like all eager newborns. We shall have time to talk about all this, Dr. Reed, but first, I should like to get to know you better. Talk? Is that the only reason you asked me here?
Well, no. I also wanted to meet the intriguing Ekon who made such a powerful progeny of his sister. You have not learned the name of your maker, am I correct? No, I haven't. Have no embarrassment, Dr. Reed. We all make mistakes. But whatever your lineage, you are definitely Ascalon material. What do you mean? I would like you to become a member of the Ascalon Club, and to serve me as such. Before I accept, I have so many questions. Please ask. What is the Ascalon Club's express purpose? We follow the credo of William Marshall, the greatest knight who ever lived. As was he, we are sworn to protect the British Empire. What does Ascalon mean? Ascalon was the lance wielded by St. George, glorious patron saint of England when he slew the dragon. And like that lance, we pierce the hearts of all our nation's enemies. William Marshall founded the Ascalon Club. Not exactly. William Marshall granted me immortality, and I founded the club a few years later. The good knight has been gone for so long. What does it mean to be a member of the Ascalon Club? It means that you swear to protect the interests of the crown, that you become a loyal servant of the British Empire. Do you have any official recognition from the government? A charter from His Majesty the King? No. Of course, the Ascalon Club publicly supports the Empire, but the true nature of its members remains a secret. Am I supposed to follow orders? As founder and chairman of the club, I alone am entitled to make demands of our members, and I do appreciate obedience. Вот так, да, значит? I killed Fergal, who claimed to be one of yours, sent to cleanse the East End of all Skulls. Will his death be an issue? Do not worry. My priorities have changed. Fergal was a zealous servant of mine, but like any servant, he had his limitations and is readily replaced if necessary. I agree to join the club. This is good news. Good news indeed in these crucial times. Let's inform the Assembly formally and proceed with your initiation. My initiation? Fear not. Nothing fancy nor dangerous. It is just that we, the members of Ascalon, believe that tradition and custom are the backbone of this country. Что же они сделают? My fellow members, dear friends, please gather and welcome this Ekon as one of our own. Is he worthy? Is his blood pure? Well, speak, Dr. Reed, in front of the most sacred blood. The blood of our beloved William Marshall, speak now. Will you serve and protect the crown as he did? Yes, I will. Then, young Ekon, it is time to testify with your blood. It is time to sign the Book of Allegiance. I know it's awfully gothic and a tad pedantic, but England's traditions are the backbone of our nation. Delightful. Welcome to the Ascalon Club, Dr. Reed. Take your place among the bearers of the lance. One of us! One of us! А, это просто такие неписи, да? По сути, получается.
Да тут еще сколько людей. Ну ладно, найдем, наверное. This is an outrage. We shall Good chase these evening, Dr. intruders down. Reed. How does it feel to be this evening's centerpiece? Figuratively. I feel perfectly fine. Do I have cause for concern? Do not be alarmed. The Ascalon Club has a tried and tested policy for choosing its initiates. May I ask who you are, sir? Why would you be interested? Well, as you seem to be the only man in the room with a beating heart, you draw quite a bit of attention yourself. Ah, vampire senses never cease to fascinate me. They dwarf those of mere mortals. I am Aloysius Dawson, by the way. Are you a member of the club? Yes, I am. And I have been for many years. And will be until the day I die. What can you tell me about it? It's not really my place to give you such information. I am merely a mortal member, and a dying one at that. Are you sick? Personally, I consider my advancing years are a sickness in itself. My body is slowly abandoning me, Dr. Reed. Are you not afraid? You are surrounded by vampires. Sir, it's for that very reason that I joined the club in the first place. Is not the nature of this club a secret shared by only a privileged few? My dear Dr. Reed, I have spent years and a fortune precisely to gather that kind of information. So you asked for membership? I have been a member of many clubs in many countries. But I must admit, this one is my favorite. What can you tell me about Lord Redgrave? I would not dare speak of our chairman without his consent. Mr. Dawson, of Dawson and Dawson, the wealthiest man in England. It is a pleasure to meet such a prominent figure of London. A withering London figurehead, to be precise. Are you sick, Mr. Dawson? I am a doctor, you know. My case is beyond the scope of traditional medicine. I have spent fortunes on the world's most competent doctors to arrive at that diagnostic conclusion. I'm sorry to hear that, sir. Should I suppose that you're here in search of some form of immortality? Absolutely not. I'm here to implement my plan to save the city I was born in. To cast out the ghastly evil that has us all on our knees. What is the situation like in this part of town? I am sure Lord Redgrave will enlighten you more effectively than I. What do you know about the Guard of Prewin? I should not say this, but I admire their commitment. This is what the nation needs right now. But they are our enemies. They are not mine, Dr. Reed. Would you help them? No. There is a time for such methods. But brute force will not be enough to fight this plague. We have to think differently. Money cannot solve every problem. This mysterious epidemic is going to require more than money can buy. You're right. Money is nothing unless one has the will to wield it. I have a plan, sir. A radical one that will save all that is essential in London. What is your plan, then? Quarantine and barricades are futile. What we need is a wall. A formidable, unscalable wall to isolate the deserving from the infected masses. But that would segregate the rich from the poor, would it not? It would be unjust. Our only course of action must be to save England. And to save England, we have to make sacrifices. Are you not mistaking sacrifice for summary execution? Why do you care? Are you not a vampire? Removed from all mortal concerns? Decisiveness is what the city needs, and it needs it now. Вредный старик. Welcome to the Ascalon Club. I know we're facing a crisis,
But I'm shocked no one took the time to clean up the mess inside the club since we were attacked. I must admit the guard of Pre-Wen That went impressed well, me. did it not? They must have spent years... It is always useful to bolster the troops' morale, especially before a difficult battle. You have the makings of a general, my lord. I was, though very long ago. Well, not quite a general, but a proud defender of the crown. So why did you really want to meet me? Straight to the point again, young Ekon. All right, let's talk, you and I, Lance Sparrow. I'm listening, my lord. According to my spies, you have worked with Dr. Edgar Swansea on the epidemic, and your findings were quite alarming. You were spying on me? Not personally. I rarely leave this building. But once he found you, Fergal kept me informed. Until you put an end to his mission. Who was Fergal? I don't see him sipping tea with the others in the club. Fergal Banshire was my squire of sorts. Even before becoming that magnificent beast, he was a brute. He served me well for decades. No, I mean, what was he? He was clearly no ordinary vampire. No, he was a Volcod. All muscles and instinct. Quite the rare breed. Ferociously territorial. Mortals often mistake them for werewolves. You do know I killed him. Yes. Will you bear ill will towards me for his death? Of course not. Your victory was quite impressive and courageous. You earned my respect. Do you know Edgar Swansea? Not personally. But I've been told he has some sort of immortal fetish and is a good friend of yours. Does it bother you that I consider him my good friend? As long as you reveal nothing of the club's inner workings, why should I forbid you engaging in conversation with the good Dr. Swansea? Yes, I'm convinced the recent invasion of frenzied Scals in London is directly linked to the epidemic. This is not the Spanish flu, but something else. I would be glad to hear more of your discoveries, Dr. Reed, but for now, my main concern is the security of London's inhabitants, both mortal and immortal. What do you mean? Alarmed by the epidemic, the Guard of Pre-Wen has started a war against us British vampires. To appease the situation, we must eradicate the Scals. I have met peaceful and wise Scals. To exterminate them means we are no better than vampire hunters. Scals are hideous, shameful creatures that give all Ekon a bad name. So, what do you want me to do? I want you to investigate the city thoroughly. I have reason to fear there are cases of contagion in this part of town. Our absolute priority is to find and cleanse them. And how would you like me to proceed? By all means necessary, Dr. Reed. You are now a member of the Ascalon Club and you have carte blanche. Interrogate the locals, follow all the leads you find, and get results. Ну, уровень гипноза заодно подрос. Ну, спасибо. Тебе тоже хорошего вечера. How is your investigation? I have a... All right, but be quick. May I ask you about the mortal who attended my initiation? Mr. Aloysius Dawson. A member of the club does not normally ask questions about other members. We trust each other mutually. So he really is a member then? Indeed. Only the most eminent members are allowed to attend such ceremonies. Even if I admit some of us fled during the first hours of the Great Hunt. But Mr. Dawson is mortal. Are you not afraid he might reveal who you are? Especially to your enemies. Aloysius Dawson is a man of his word, as are all of us. This is the Ascalon Club, Dr. Reed. We do not grant access to the unworthy. You made me swear on the blood of William Marshall during my initiation ceremony. Why was that? William Marshall was the most glorious knight who ever lived. He served 5 kings, and was a living example of probity for all. And he was my maker.
William Marshall was a vampire. Is this some sort of joke? Wait. Could he be my maker? That would be joyful news, for it would mean he still walks among us. But alas, the great knight has left this world for good. Why is his blood so sacred to the Ascalon Club? He was simply the greatest defender of the realm we have ever known. I fought by his side at the Battle of Preston, and he made me his progeny following the fight. What can you tell me about the Great Hunt? It's a major concern, and I'm convinced we'll only get a satisfactory conclusion by putting an end to the epidemic. I have already met Geoffrey McCullum. I am certain he will persist until he has killed every last vampire. The Guard's current successful recruitment campaign is driven by the ravenous behavior of the Skulls. I see. So without the epidemic creating Skulls, the Guard could not convince anybody of our presence. Exactly. Once we have put the epidemic behind us, we need only wait until the Guard grows old and weak. Time will once again become our ally. What about the risk of a full-scale attack here? Geoffrey McCullum is a daring leader. That is exactly why so many of our number have left the country until things improve. But not me. I founded this club. I'll die defending it. Goodbye. Godspeed. And impress me. They must have spent years preparing their plan. We'll talk later, Dr. Reed. Ну и ладно. Нашел ключ от подвала. Что интересней. А где их подвал? Так, водичка. Все, подготовился. I think Lord Redgrave just suggested I was sired by an ancient vampire. Где тут подвал их? Зачем я сюда пошел, только вопрос. Канализация. Я тут был, получается, и открыл просто этот короткий путь. Ну пусть так, тоже неплохо. It's locked. А тут закрыто. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual recently? Infection. Infection. The rats carry it, I heard. Rats. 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 Many rats around that big house. Funny smell, too. Dead flesh. And where is this house? West of the park. Not very far. A big house with no sound, no light, no life left. I must go. В парке. О, спасибо за подписку.
Спасибо большое. Так, я теперь же могу сюда зайти. Hello again, Venus. Jonathan, you're still up. Can't you just knock at people's doors during the day? С возвращением. I'm sure you can spare me a few minutes. For old time's sake. Of course you may enter, Jonathan. I'm so sorry for your loss, Jonathan. Пришел и сразу давай тут везде шариться. I remember when Mary came here with her husband and her son. They were such a beautiful family. You know that you are always welcome here. But at this hour... Я только по ночам могу ходить, время позднее. Ну, подумаешь, что ж поделать. Ну, неплохо они тут устроились, что я скажу. Да, как раз в тот дом и попасть, доп-квест выполнить. Опа. Добытая библиотека. Есть ли у вампиров союзники среди живых? Да, они называют себя братством. Они разными способами служат своим бессмертным хозяевам. Возможно, в обмен на привилегии и знания. Их руководство, их тайный совет, строящий планы по борьбе с нами, находится где-то в Лондоне. Я называю это место «забытая библиотека». Именно там эти предатели хранят найденные оккультные книги. Я лично предлагаю 1000 фунтов тому, кто первым принесет мне доказательства существования этой библиотеки и укажет ее точный адрес. Да. It's locked. Ну чего мне изжогово-то? Дневник Венеры. 9 июля 1918 года. Вчера я весь день проплакала от радости. Я не знал, что счастье может причинить такую боль. Я только что получила письмо от Кларенса. Он вернулся с фронта, живым и невредимым. Через 2 недели он будет дома. Слава тебе, Господи, спасибо. Скорее бы увидеть дорогого мужа. 14 августа 1918 года. Настроение Кларенса все еще беспокоит меня. Он сам не свой с тех пор, как вернулся. Поначалу я думала, что это просто необходимый период адаптации, но со временем он стал вести себя все более странно. Он проводит дни и ночи в поисках каких-то доказательств. Я в нем волнует инфлюенса, он равнодушен ко мне, он начинает меня пугать. 21 сентября 1918 года. Это невероятно. Кларенс потратил половину своей пенсии на какие-то дурацкие листовки, которые теперь хочет раздавать бесплатно. Люди уже смеются надо мною. Он собирается организовать лекции в здании недавно закрывшегося театра. Хочет предупредить людей о том, что в Лондоне живут злые существа. Вот, конечно, бесплатный. Мой муж вернулся с фронта невредимым, но я боюсь, что там он лишился разума. 24 сентября 1918 года. Кларенс признался, что потратил не половину пенсии, а всю. И еще часть наших сбережений. Во время войны бумага и чернила так подорожали, но это необходимые расходы, так он мне сказал. Соседи уже смеются над нам в лицо. Я не знаю, что делать. 5 октября 1918 года. Сегодня мясник мистер Голуэй прислал мне счет за месяц и потребовал, чтобы я полностью его оплатила. Кроме того, он сказал, что теперь будет продавать нам мясо только за наличный. В долг он больше не отпускает. 2 дня назад то же самое мне сказал булочник. Сначала я подумал, что это связано с эпидемией и новыми ограничениями, но и мои друзья, похоже, все еще могут брать товары в кредит. Мне было так стыдно, что я не смогла вымолвить ни слова.
8 октября 1918 года. Дальше так продолжаться не может. Кларенс окончательно спятил. Он тратит все наши деньги, и я не понимаю, как его остановить. Иногда я жалею о том, что он вернулся с войны. Ну да, что-то он вообще ушел в себя. Я бы сказал бы, слишком сильно. Разумить его, что ли, там. Ну, не будем, это же все-таки друг. Есть его точно не буду, ну. Подумаешь, о вампирах узнал. It's a pleasure to see you again, Venus. So you returned from the war in one piece too. Thank God. My Clarence is back home too. How is the old rascal? Probably outside, chasing ghosts and chimeras. Clarence has changed a lot since he returned from the war, you know. How have you been since the last time we met? How long has it been? 3 years now? I've done my duty, like all British women. You have no idea what it was like to wait for months without knowing if I'd still be a wife or a widow. I understand. Luckily, this part of town has been saved from the worst of the bombings, from what I've seen. Yes, and it's also true about the epidemic. The flu has killed here too, of course, but not on such a large scale as in other parts of town. Have you noticed anything peculiar about the neighborhood recently? You mean except for your return to town? No. Oh, and again, Jonathan, please accept my condolences for your sister. Thank you, Venus. It was so sudden, and I've been so busy, I haven't spoken to anyone about it. I wish I could have assisted at the funeral, but you know, it's been so quick. And what with the epidemic in the streets? There's no need to apologize, my dear. It's normal, considering the circumstances. No, it's not. I am sure that Clarence has not even thought to present you his condolences. He is too busy with his penny dreadful stories. Why is my return so surprising? It's more an unexpected happy end than a surprise. You and Clarence, back from the war. You have no idea how hard it's been for me. Так, ну она не больна, да, это уже хорошо. Venus, why do you worry so much about your family's reputation? Everyone laughs at Clarence now. And they avoid me because they believe I share his insane opinions. I'm a leper in my own community. Tell me about Clarence's obsession with vampires. It drives me so crazy it makes my stomach hurt. I was so relieved to have him back. But I quickly realized he'd lost his mind in France. I understand your irritation, Venus. But you have to accept the trauma Clarence endured on the battlefield. The question is simple, Jonathan. Is my husband mad? Yes or no? Do vampires exist? Or is Clarence a lunatic? So you don't believe Clarence? If poor Mary, bless her soul, had tried to convince you of the existence of bloody vampires, would you have believed her? Seriously? Ну, Скоромочек, привет, привет. The important question is, what do you really think of your husband? I'm tough, Jonathan. He should have told me the horrors he witnessed, however appalling it was, instead of inventing a fantasy about blood-drinking monsters. What do you think about Clarence squandering his fortune on his obsession? Soon we'll be poor, and forced to sell the house. Where will we go? In which filthy, infected part of town will we end up? I'm so afraid. Ну вот такой у тебя муж, что сказать. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual? The McPhersons. I heard they locked themselves in their own house. They could just be afraid of getting sick. Perhaps you're right. But if I were you, I'd pay them a visit. A big house, reachable through a courtyard, to the north of the railway bridge. Проверим. You know that you are always welcome here.
Ну, я тут могу дополнительный квест выполнить, и я это сделаю. No invitation is needed to enter this building. That can't be a good sign. Значит, кто-то умер. No sign of a struggle. It seems Charlotte's friend knew the killer and let him in. Blood. I should follow the trail. Угу. Обратно типа нельзя, ну ладно. Пойдем по следу. Опа. Who are you? What are you doing here? I could ask you the same question. I'm the Marquis de Bois-Colombes, and I strongly invite you to find your own game, sir. I appreciate the invitation, but I'm here to solve the mystery concerning the death of a young woman killed by a vampire. A young woman killed by a vampire? Oh, you're joking, right? Oh, I do love the British sense of humor. What are you doing here? I recently decided to visit London. I've always dreamed of visiting a city on the verge of collapse. Such a delicate, yet intense spectacle. You take pleasure from others' misery. I have been a totally depraved and immoral creature since the day I was reborn, sir. And probably before. What do you plan to do here? Take pleasure. Take pictures. Enjoy the show. Have fun. Believe me, I won't be the only foreign immortal who bought a ticket to the fair. And who exactly are you? I am Jacques-Michel Guillaume Florimond de Marquis de Bois-Colombes, at your service, my dear cousin. You're French, but your English is quite good. I was born in France, sir, but I consider myself a traveler of this world. So many countries, so many tantalizing tastes. Dear cousin, are we related? We could be of the same blood, my dear. I tend to consider all Econs as family, don't you? I followed the trail of blood from her room to here. Oh, you're referring to that young woman. Yes, the meeting turned messy. I'm afraid I ruined my last redingote. So you admit you murdered her? I admit nothing, my good sir. I only regret the blood of that girl staining my clothes. Oh, blood can be so messy. What happened? She wanted to become one of us. Not the first time I have received such a proposal, but I must admit her direct approach tempted me. And then what? The body rejected my blood. It happens, you know, sometimes even with voluntary prey. At least her gurglings brought me some fun, until the artery burst. Your cruelty deserves punishment, sir. And what else is new? На тебе, что я скажу?
Зараза, ты смотри на него. Неплохо денежек заработал. А девушку жалко. Ну, когда смогли как-то поинтереснее сделать, а в итоге просто телепортнулся, тут рядом зашел за угол и готово. Вот да ладно. Что со старым другом поговорить надо? Может, что-нибудь умное ему сказать. Good evening. I won't lie. Do you realize you are ruining your family, Clarence? Don't you see the risk here? Money isn't important. Not important when it is a matter of life and death. That is what my dear Venus cannot understand. People will laugh at you, if they don't already. Think about your wife and your position. Think about your future. I understand my wife's embarrassment, but gossips don't kill, vampires do. There'll be no future if people don't open their eyes. I can't believe I'm telling you this, but if warning people is that important to you, why not choose a more efficient way to spend your money? Don't you think I tried? I knocked at every door, went to every bank, I even tried to be published. No, Jonathan. This is a one-man war. Ой, глупец. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Can you help me? Infection is everywhere these days. But if you ever go to the park near that swanky house belonging to the Mullaneys... Yes? What about the Mullaneys? What about their house? Not enough noise for a big family with children. Not enough movement. Closed doors. What is going on in there? I wonder. You need... Вот это тот же дом в парке. Good evening, Miss Ashbury. And good evening to you, Dr. Reed. I'm investigating the source of the epidemic in this district. Have you noticed anything unusual recently? A few days ago, I spotted a strange house while campaigning for women's suffrage. Awful smell. No answer when I knocked. Where is it? It's the Mullaneys, a nice family who live in a big house near the park in the eastern part of this neighborhood. I have found out what happened to your friend, Emily. I can handle the truth. There's no need to hide the bloody details. Your friend was planning to become a vampire. She thought she'd met an honest one and made a deal with him. Unfortunately, Emily did not survive the process. My mother told me many times about the risks of being turned. I often suspected she exaggerated the danger to avoid me being tempted. No, the risk is real. Have you any idea what a body has to endure? To become an organism entirely consumed by its need to process and recombine blood. I should never have talked to Emily about vampires. I never thought she'd actually try it without me. Thank you, sir. Here, take this for your discretion. О, Goodbye, Charles. She's been quite... мне дали суперкол какой-то. А вот это интересно. Надо проверить его. Старое письмо. Особняк Рида, 8 марта 1908 года. Дорогой Эйвери, я, как уже говорил, мне, возможно, придется покинуть Англию хотя бы на несколько месяцев. Я хочу, чтобы ты как можно лучше заботился о нашем доме. Пока я в отъезде и пока мой сын не вернулся в Лондон, я увеличил твое жалование и распорядился о том, чтобы тебе выплачивали его все время, пока ты будешь работать.
Ты обещал, что защитишь мою другую жену и приложишь все силы, чтобы служить ей. За это я от всего сердца благодарю тебя. Ты единственный, кому я полностью доверяю. Нежно любящий тебя друг Обри Рид. Ага. Что ж там за кол такой? Мне прям интересно теперь. Да что ж я клавиши... Чуть путаю. 35, 41, но он не улучшенный. И он уже будет лучше. Отлично. Нет, он такой же. Но выносливости меньше потреблять будет. $27. Ну да. По сути, он лучше получается, выходит. Эти пластины теперь нужны еще. Так. Ну, то есть 31. Теперь будет 27. Также 41 тратить. А, по сути, два дома. Сейчас, ребят, пару минут и вернусь. Посмотрим, что тут у нас будет.
Так, я здесь, я снова с вами. Так, все, я там поменял, что хотел. Теперь мне идти исследовать источники. 29-й, да вы прикалываетесь, а? Опять забыла. Это если бы я оружие не прокачал, было бы хуже. Вот это еще опыта есть, уже неплохо. Думали, в сказку попали, а? Так, мне сюда. That building is under quarantine. Could this be what I'm looking for? Ага. Да хватит орать. О, парню не повезло. Ага. Еще скали. И как тогда? Ой, допрыгался, да? Ну вот еще. Я смогу открыть теперь? Да что ж за зараза такая?
Проверим, что у нас здесь. О, кто-то ругается уже. Отличный помповый дробовик. Неплохо. Но это по одному выстрелу, когда он не делает, я так понимаю уже. 480 за один выстрел. Думаю, неплохо. Можно попробовать прокачать его. Посмотрим, кто там ругается и зачем. Скали. О, семейка целая. Вот ты зараза. Да не на того вы напали, ребят, ну... I've never seen such a radical mutation. Could it be a new stage in the disease's evolution? Да уж. Уф, полечиться. Хорошо, что я все это улучшил. Почитаем попозже. Отлично. Крафт, крафт, крафт. Улучшение, улучшение, улучшение. Любовное письмо. Мой дорогой, спасибо за прекрасные духи и шубу. Я мечтаю о том, чтобы твои руки поскорее обняли меня. Ведь только с тобой, мой герой, я ощущаю себя счастливой. Пожалуйста, возвращайся скорее. Я умираю от желания снова прижаться к твоей груди. Да, мой любимый, мой дорогой, возвращайся ко мне. И я подарю тебе ночь бесконечной неудержимой страсти. Прямо сейчас на мне только последний из твоих подарков. О да, я сгораю от желания и мечтаю поделиться с тобой своей неукротимой страстью. Преданная тебе, Дорис Флетчер. Воу-воу. So the husband had an affair with Doris Fletcher. Ну, боссов побил зато. Да, мне будет сегодня что прокачать еще. Это хорошо. Помпы, наверное, лучше местами будут, потому что тут за раз 2 выстрела тратятся. С другой стороны, а что поделать, зато урон какой. Бабах, и сколько хп снимается. Патроны искать, конечно, это еще то испытание, скажу вам. Так. А, ну вот, тут можно относительно быстро это сделать.
пройти куда надо. Как всегда, может быть, там будет тупик. Конечно, вот это обходные пути искать каждый раз. Ну, вот да, я не туда пошел в итоге. Why are vampire hunters sniffing around here? I need to find out what they're after. Я оказался быстрее. Упс. Ну, поехали. Ой, зря ты меня так расстроил. Ну что поделать? Ну да, этот дом забаррикадирован, так что надо будет искать обходной путь, как я и говорил. Ну да ладно. Ну, охотники тут не зря, наверное, тусуют. Oh. This woman's body has multiple lacerations. They're deep, too. Whoever did this was driven by rage. О, крутой какой-то образец прям. Это же хорошо. Да, вещи более интересно начинают попадаться уже. Что это уже 4-я глава? Ага. Всех убили. He had his tongue removed and his eyes gouged out. He was a victim of brutal torture. Кто же это сделал? И зачем? Блин, а они же сказали, что еще есть дети. This one's neck is broken. He was young. Probably the son. Кто-то из их семьи стал. Обратился, да? Скорее всего, получается. О, боги. Неприятно. You thought I was dead too, didn't you? No, I was just pretending. Doris told me I could have been a great actress. You killed your family. They mocked my talent.
По-моему, у тебя тоже нет таланта. Блин, да опять я забыл. Да уж. Записку потом прочтем. Посмотрим, что тут у нас есть. Письмо из театральной школы Дорис Флетчер. Дорогая Эльза, я с огромной радостью сообщаю, что ты принята в мою театральную школу. Сценка, которую ты сыграла на прошлой неделе, убедила меня в том, что у тебя есть все задатки настоящей актрисы. Ум, достоинство и смелость. И я буду лично тренировать и учить тебя. Я приглашаю тебя пожить в школе на время этих напряженных занятий. Убеждена, что потенциал моих учеников раскрывается только в результате полного погружения. Поэтому, пожалуйста, не забудь взять ночную рубашку и все необходимое для того, чтобы провести неделю в моей школе. С уважением, Дорис Флетчер. So, this girl took lessons at the famous Doris Fletcher acting school. Вот теперь ясно, откуда это, сказать, растет. Doris Fletcher seems to be the missing link here. It can't just be a coincidence. I should go to her acting school. Опа, леди Эшбери. Не зайти. Ну, это, мне кажется, можно и потом сделать. А там зверь был мощный. Он тут растерзал или это просто, скажем так, кровавый след? А нет. Целый один патрон. I have this thirst for blood. I can't believe I'm doing this. Ну а что поделать? Хочешь жить, умей вертеться, как говорится, да? 6000 опыта прям уже хорошо. Тын-тын-тын-тын. Можно, кстати, зайти к леди Эшбери? Хотя, стоп, если я... Что другие неизвестны до сих пор. Попробовать найти Луизу Тисдейл. Да, через парк прямо. Позже там уровня. Чутелька в чутельку ухватила мне выносливости. Вот тоже так смехотворное количество опыта, блин, но они выше меня, ребят, намного, на 6 уровней. Нельзя ли меня нормально за это награждать? Что я такой молодец? Но нет, страдаю.
все другое хотя бы восстановится. А ресурсы, опять же, лишними не бывают. Но единицы опыта, реально, учитывая, сколько стоит прокачка, это смешно. Ой. И Пресидор. Привет, привет. Просто ник у меня прям синим выделяется, и это на темном фоне плохо видно. А, тут у меня пока закрыто, поэтому я It's locked, all right. не могу пока, если только через Уайтчепел. В Уайтчепел, да, надо еще сходить? Ну да, мне двоих полечить надо в Уайтчепеле. Как минимум. We have to stop it! Ресурсы, ресурсы, ресурсы. Да что ж вас тут так много? Ну, Вачепл мне и так идти, так что все по пути. Не-не-не, не получается вот так, да? Или там тупик? Что я думаю, скорее всего, тупик. Ой, слышу кого-то большого и злого. Живой. Ты. Вот заодно бедолаг полечу тех. Туда или по ногам тянет это. Вроде не холодно сильно. Воды, наверное, много выпил, надо будет отлучиться. Сначала полечить хотел. Белое состояние, это, конечно, напрягает. Вот он, один простуженный есть. Good evening. How do you... Yes, they say that. Goodbye. Надо глянуть, кто еще. Как я быстрее пойму. А, ну тут возле торговца крутятся. Ну и возле своего дома, конечно же. Переутомление. Can I keep you married? Странный гай. Фокс, Стрэндж Фокс. Харт. There is a thing. All right. Я Харт.
Я знаю нескольких людей с хард в никнейме. Мне бы более конкретно. А, привет, привет, давно тебя не видел. Ну, почему-то я на тебя сначала и подумал, но решил уточнить все-таки. Да что ж вы такие все, ну ладно, не сильно прокачанные. Да, ну прогрессия чувствуется, конечно. Из-за этих оборотней стало больше. Я игроблогер, ну круто, поздравляю. Даже замечательно. Сколько с него вот опыта? Вот за крупного зверя, а сколько? На один уровень выше моего. 5 опыта. 5 опыта вот за такую тушу. Ну, ребят, ну... Это даже не смешно. О, поздравляю, круто. 110. Началось. Через больницу идти придется, что ли, а? Вот этими временами, что обходить приходится, конечно. А, напротив... Все, наверное, да, к Ледежбери заодно заскочу, поговорю. Да, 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 не для меня место. Не знаю, и у меня немного игр стоит на копе. Я как обычно, у меня там по 2-3 игры, в которые я играю. Зачем распыляться? Я концентрируюсь на чем-то одном. Хотя нет, по сути у меня как есть игра для стрима, которая стоит. Ну, 2 у меня геншин еще. Игра, чтобы там не стриму позалипать. Ну, есть еще пару сетевых, ну, это не на прохождение. Так, конечно, каждому свое. Зря ты это сделал. Ну да, уже решил в больницу зайти, так что зайдем уже. Живите, вот по 5 единичек, ну, блин, ну ни о чем. Я не спорю, нет, конечно, если их много убить, в итоге это выйдет за нормальное число, но... Блин, ну чуть больше могли, не знаю, но оставить хоть небольшую возможность, хоть чуть-чуть качаться на этом. Это, ну, слишком смешно. Так, ребят, все-таки отлучусь пару минут. И вернусь. Да, не переключайтесь.
Так, я здесь, я снова с вами. Так, я поговорил с Уанси, хотел. Прокачаться ли? Может быть. Заманчиво, конечно. О, вот он. Hello, Jonathan. How are things? Complicated, my friend. The rich and powerful feel threatened by the disease and have asked me to put an end to it. Yes. It is odd how resolving a crisis suddenly increases in urgency when it affects those who matter. Do you know Aloysius Dawson, the famous tycoon, is well versed in vampire and occult knowledge? No, I did not. But that is no surprise. For half a century, it has been quite the trend for English nobility to join secret societies and occult circles. But Aloysius Dawson is only a rich merchant. Yes, richer than Croesus. Wealth is more respected than title these days, even in England. Did he contact the Brotherhood of St. Paul? Try to join your group? It would not surprise me, but I am certain he's never been a member. It looks like the epidemic is spreading to the western districts of London. I am trying to locate the source of the infection. It won't be an easy task, my friend. This disease is highly contagious. Do you not think epidemiology could be helpful in this matter? To retrace the origin of infection through time and topology? If anyone can perform such a miracle, it will be you, Dr. Reed. Since this epidemic is evidently linked to the vampire curse, we must find the original carrier to understand where it comes from. I admire your logic, Jonathan, but be careful. Rationality, when it comes to your kind, is not always a reliable lens. Does the Brotherhood of St. Paul know anything about the Ascalon Club? Well, I'm afraid that's unlikely. Ascalon is a sensitive topic, and whatever material the Brotherhood has, I may not have access to. Who could answer me then? Usher Talltree, our current primate, may be the only one able to answer you. He's a discreet man who lives in the West End. Thank you for... Ты думай, качаться или нет? Там же хотел все зареспауниться. Попробую так еще похожу. А если что, уже да. Заработаю больше опыта. Я их как-то не пользуюсь, но можно. Да не буду пока. Так. Одна целая пластина. $264. Возьму в руки. И тут 44 теперь. О. Хотя бы так. Уху. Вот
Вот это я понимаю, сейчас будем бить. И рвать. Ну, 672 это один выстрел, я так понимаю, уже. Так что это прям вау. Так что попробуем походить булавой. Вместо двустволки мы возьмем помповый дробовик. 672. Вместо кол. Кол Шарлотта 41 оглушение, 27 выносливости. Тут 40, но зато 47. Так, и мне теперь к леди Эшбери зайти, да? Я же всех полечил, да, кто нуждался? Ну да. Ну, будем пробовать. Новым оружием. Обращаться. Это, конечно, прикольно, но хочется больше урона наносить. Булава это не мой стиль, но все-таки. There's one of them! Watch yourselves! Прикольно. Просто раскидал парней на раз-два. К леди Эшбери теперь. Я пошел не туда. Давай на тебе проверим. Ой-ой-ой. Ох, что роза. Что я алюминия надел, это, конечно, классно. Прям очень хорошо. Ну, пока мне это оружие устраивает, в принципе. Именное, к тому же, получается. Хотя бы одно. Good evening, Jonathan. How are you? I'm still investigating from inside the Ascalon Club. Can we talk? Of course, my dear. There are many paintings adorning the walls here. Yes? Did you paint them? No, my dear. But some of them. I have had a long time to learn from the best.
I'm currently working on what could be my greatest masterpiece. What is this masterpiece? Your portrait, my dear Jonathan. It'll be my gift to you, if I ever have time to finish it. Have you met any famous painters? Are you trying to divine my age by cross-checking historical dates, my dear? That's a devious parlor trick. Well, Elizabeth, I tried my best. Don't I deserve some reward at least? Well, if you must know, I even posed for the greats. Now that you know it, you may recognize me when visiting museums. How is your investigation going? I have decided to explore beyond the dictates of reason. What do you mean? You may on occasion find this house closed when you visit me. If so, it is because I have gone undercover. Sort of. Who are you going to surveil? I hope you're not considering spying on McCullum or the Guard of Prewan. No. I intend to ask a few questions in parts of town I rarely venture into. Dirty places where a delicate lady like myself should never be seen. When will you return? As soon as possible. And I don't intend to stay away for long. I have investigated new sources of infection, and I may have found a new type of skull. One suffering from heavy mutations that is extremely contagious. Scowls come in various forms, you know. They are simply degenerate versions of their makers. I believe these families are different, and I'm currently pursuing a lead. I know I can find the true source of contagion by finding who created these creatures. That would be great news. Be very careful, my dear, when dealing with such creatures. Goodbye, my dearest. Goodbye, my beloved. Как мило. Ну, знаем. Сейчас босс по-любому будет. Ну, я хоть более подготовленный в этот раз. Мог, конечно, прокачаться, но я хочу больше опыта. Опять там люди. Можно и так. Да, я... А, можно было все-таки пройти через парк. I cannot enter. Ну, пойдем искать обходные пути.
Что ж вы такие мощные? Тут забыли. Best be moved. Watch out, boys! He's dead! Конечно, запутывают они порой чересчур. Пробраться в театр. Вот как мне пробраться в театр? It's locked. Ну, хоть дверь тут открыл. Как в театр пробраться, мне от этого не легче. Не стало. I cannot enter. Я не понимаю. Тут? There's an open window on the second floor. I should be able to get in through that. Да, чуть-чуть сильнее надо было обойти. Прям интересно, что ж меня тут ждет. Театральная школа. Предсмертная записка. Мне больше не вынести этой боли. С тех пор, как эта сука заразила меня, мое тело будто разрывается на части. Целыми днями она скрывается в комнате, указания раздает в записках, а репетирует только по ночам. Видели мы эти так называемые репетиции. Она выходит на сцену полная ненависти, плюется от злости и ноет о своей угасающей красоте. Эта тварь больна. Она прогнила уже насквозь и собирается заразить здесь всех. А потом дойдет и до всего Лондона. Следующая премьера будет не раньше декабря, и к тому времени она весь театр обратит в послушных марионеток, которые станут орудиями ее злодеяний. Я думаю, она как-то отравила здесь воду и пищу, потому что все начали болеть после ужина, который она нам устроила в понедельник. Пусть тот, кто бы не нашел эту записку, знает, что я убиваю себя, чтобы вырваться из ада, в который она превратила наш театр. Да будет милостлив ко мне Господь и простит мою грешную душу за то, что я отказываюсь пособничать этой дьявольщине.
Да уж, интересно, интересно, интересно. Да. Woe to you, nations of hypocrites. For in front of you stands the tall queen. You can but lower your... Can that be Doris Fletcher's voice? Where does it come from? Сцена? Откуда еще? Бардачок тут, конечно, небольшой. И запустение. А может, надо было прокачаться? Все-таки. Ну да, на сцене. Alas, poor Doris. I knew her well. And many can testify to her kindness and beauty. For now she... uglier. But when we burn and die, and we Старый дневник Дорис Флетчер. Лондон, 17 августа 1918 года. Я видела ее наяву, ведьму из моих детских кошмаров. Суку, которая много лет мучила меня. Я увидела ее и содрогнулась. Ее голос, ее лицо. Я знала, что она в той больнице. Я знала, что она больна и хотела увидеть ее страдания. Да, я изменилась. Стала знаменитой актрисой, стерла те жуткие годы из памяти, но я не могу забыть то, что я ее дочь. Когда я увидела ее слабое тело на маленькой койке, увидела ее страдающую, больную, побежденную. Она смотрела на меня, и поэтому мне пришлось скрыть слезы. Она меня узнала. Она увидела ненависть в моих глазах и улыбнулась. Моя мать превратилась в бледный труп. И хуже всего то, что ее боль не принесла мне удовлетворения. Хуже всего было не то, что я вдруг вспомнила про побои и издевательства. Нет. Хуже всего было то, что когда она посмотрела на меня, я почувствовала знакомую ненависть. Ту же ненависть, которая была в ней. Ведь я, в конце концов, ее дочь. И я и моя мать, мы одинаковые. Ну что, сейчас будет представление? But I offer only love. Woe to you, nations of hypocrites. For in front of you stands the tall... Да, они тут прям прокачанные, мне это не нравится. Я прям на реакции сработала. Ай да я. Ай да молодец. Так, ну это выход уже, я понимаю, это уже первый этаж.
It's locked. Ну и ладно. Who are you? You who dared enter my realm. Are you here to worship or mock me? I'm here to put an end to the vampire epidemic, Miss Fletcher. Ah. But Doris Fletcher is no more. She was consumed by this putrid flesh that now enshrouds her. You feel anger for what happened to you, but I can help you. I'm a doctor, Miss Fletcher. Doris Fletcher is no more. All that remains are the dreams of the queen she was, and the queen she'll be. Until then, all shall die, for that was her final wish. You killed, come to me, my servants. On guard. Touché, sir. Arise and save. My behold, Kinslayer, the disgrace of sheep. Ой, ты зараза такая. Will she be the queen again? Это зараза. Hear and obey, for your queen commands you. Attack! Woe unto thee, son of Babylon! My children, my beloved, die for the love of me! О! Треба творить чудеса. Beg you, wait. What? I don't want to Да die. уж, и внешне And I did мне. not come to kill you, Miss Fletcher. Will you spare me then? Save this cadaverous carcass of mine. Офигеть. Does your heart beat a little faster now? You fancy me then, Doctor? No, Miss Fletcher. My dead heart will beat for only one. Ah! Is she pretty? Is she sweet and tender? To me, yes. Ah! I hate her already. I know. And this is partly why you must be destroyed. But you just said. That I did not come here to kill you, yes. But I realize now the threat you embody must be stopped. Will I be remembered? Will you? You were Doris Fletcher. The greatest actress of her generation. No one can take that from you. Thank you. And farewell. Неправда, актриса. Farewell, Doris. И я получил меч, точнее саблю. Тоже неплохо.
so dramatic. I love it. McCullum. How strange I seem to find you whenever I'm inquiring about that Skal infestation. I mean you no harm. I'm not here for you. But once I've put all the pieces of the puzzle together, I'm sure we'll have a little chat, you and me. Stay away from me, McCullum. You and all your war dogs. That I can't guarantee, Dr. Reed. But I'll let you go. For now. I should probably leave the theater right now. Ну, хоть так. The West End should be safe now. But London is not. It would be wise to benefit from the Ascalon's protection, while I continue my research during the Great Hunt. Новый дневник Дорис Флетчер. Лондон, 24 октября 2018 года. Репетиции почти завершены, и скоро я снова выйду на сцену. Мои почитатели собрались вокруг меня, готовы исполнить любой мой приказ. Скоро зрители вернутся, готовые аплодировать моему мастерству. Молодые, роскошные, здоровые зрители. Они вернутся к своим семьям в свои прекрасные дома, восхищенные моей игрой. Они будут шокированы моим обличьем. Они получат мое благословение. Мое заразное благословение. Один за другим они будут распространять болезнь. Они будут превращаться, и я снова стану их возлюбленной королевой. И они никогда меня не простят. И я отомщу за то, что судьба так жестоко обошлась со мной. Да. Уж. 9000 опыта уже неплохо, я скажу. Теперь вернуться, наверное, к себе в дом. Улучшить, попробовать саблю. Посмотреть, что из нее выйдет. Я бы поменял бы на саблю. Я люблю такие мечи, вы знаете, да. Ну, мечи вообще, кинжалы, мечи. Люблю. These people want me dead. I need to leave now. А тут есть рядом, если что. So Doris just needed to be close to her audience to infect them. Contagion through skin. Very disturbing. С мистером Свонси поговорить. Тогда в больницу надо идти. Sorry, sir. No admittance. Oi! You listening? Мне бы вообще перекусить кем-нибудь. Назло никого нету, а? Зачистил район, называется. Ну да тоже хорошо, конечно. Какая-нибудь мелочь хотя бы будет сейчас. Ел бы. О!
Еще один. Ну вот и все. Вот и полечились, и кровь восстановили. Это же отлично. Вообще, конечно, просто пользовался самыми. Чего ты? Ну ладно. О, да, отличная сабля. Двести 52. 52. Плюс 24. 76. 276. Такая серединка, я сказал. Можно будет попробовать. Ну что, теперь время прокачаться? Я же всех полечил. И уже 5-я глава. Вроде их тут 5 есть все. Ну да. Вот этого я съесть 5-ю. А нет, не могу еще. Значит, скоро смогу. Мне нужен 3024 уровень. Урон от вкуса хорошо. Хилку прокачать. По-любому это прокачать. Запас крови мне нужен. Вы поняли. Зачем при укусе? Полторы тысячи. Мой пока хватит. Ну, копье так и не стал качать в итоге. Посмотрим, что следующей ночью. Ой, все хорошо, вот это я рад. Тут все стабильно. Простужались, все простыли.
Ну, это, короче, максимум, что может быть хорошего с районом. А я еще пастора хочу. О! «27 уровень резко. Правда растет? Круто. Ну, на этом мы будем заканчивать. Патронов еще нету, конечно, плохо. Да, 400 это почти половину здоровья лечу. Неплохо. Кого-то из них уберу и тоже что-то изменится. Я так понимаю, что ли. Ну да, похоже. Ну, будем, правда, заканчивать уже. Прям неплохо напроходили. Завтра продолжим, что скажу. Так что да, ребят, спасибо вам за компанию, за ваши лайки, просмотры, комментарии, подписки, да, спасибо за поддержку. Ну, надо отдыхать, вам тоже, так что с вами был я, Fingolt, Vampyr. Всем удачи и пока. А я пойду отдыхать. Отдыхать пойду я. Mm-hmm.